Недавно в городе Ихве на Лилии 3 открылся новый салон-магазин печей и каминов. Мы можем открыто сказать, что такого широкого ассортимента товаров нет во всей Эстонии. Вы живете в квартире и думаете, что камин – прерогатива частных домов? Напрасно. Абсолютно новые эксклюзивные камины без вытяжки, без строительных работ, без дыма и копоти. Это биокамины. Достаточно освободить его от упаковки, установить в понравившееся место или повесить на стену, и можно наслаждаться созерцанием настоящего живого огня. Экологически безопасный, эстетически привлекательный, эффективный и экономичный, такой камин долгие годы будет радовать вас, вашу семью и гостей, являясь предметом гордости и украшением вашего интерьера. Биокамин создаст неповторимый уют в доме, офисе, кафе или ресторане. Биокамин работает на экологически чистом биотопливе, являющемся возобновляемым источником энергии и не образующим вредных соединений, дыма, копоти или искр. Возможно выполнить биокамин и по размерам заказчика. Биокамин – это отличная идея для подарка приближающимся праздникам Рождества и Нового года. Стоимость биокаминов начинается от 60 евро. Салон-магазин «Камини и Аплит» делает подарки всем, купившим биокамин. У нас всегда широкий выбор дополнительного оборудования и аксессуаров для монтажа отопительной системы вашего дома или сауны. Закаленное стекло, выполненное по размеру, защитит ваше напольное покрытие и зону огня. Мы работаем для вас, воплощая в жизнь ваши самые смелые идеи и предлагая нестандартные решения.